Содержимое книги под названием «Генерал Шкуро» представляет из себя биографию и описание военного пути белогвардейского военачальника Андрея Шкуро, о его становлении как полководца, начиная с детских лет и учебы в кадетском корпусе, о его военной карьере в Первой мировой войне и в годы гражданской войны в России, профессионализме ведения боя, грамотном командовании и подвигах, о наносимых им сокрушительных поражениях красноармейцам, воевавших за установление советской власти. Приведем следующий фрагмент из этой книги, в котором описан героизм и отвага ингушей, воевавших на стороне Красной армии в гражданской войне. Почти с этого времени и началось победоносное шествие добровольческой армии по пути завоевания Кавказа. К 20 января 1919 года Ихая дивизия славного генерала Шкуро, сбив противника и у Минеральных вод, докатилась до Владикавказа, этого главного большевистского гнезда на Северном Кавказе. Здесь встретился совершенно другой тип воина – ингуши. Это уже настоящие бойцы, привыкшие к оружию с детских лет, а не те трусливые и подчас малообученные, неорганизованные и распущенные красноармейцы, с которыми казакам приходилось иметь дело до сих пор. Прекрасно вооруженные, обильно снабженные боевыми припасами, отнятыми у русских солдат во время повального бегства их с турецкого фронта, ингуши почувствовали себя господами положения. Разграбив и выселив из нескольких станиц, из Тарской, Слепцеовской, терских казаков, ингуши стали теперь перед фактом достойного возмездия. Кроме того, обманываемые большевистскими вождями, они имели ложное представление о надвигающейся на них опасности. Таким образом, славная дивизия генерала Шкуро встретила в лице ингушей в высшей степени стойкого и упорного противника. Воинственные ингуши, во время боев, часто доходили до рукопашной схватки, до кинжалов, не допуская и мысли о сдаче в плен. Будучи сам человеком большой личной храбрости, генерал Шкуро ценит личную храбрость и удальство бойцов своего упорного противника. После одного из жестоких боев, к генералу прибыл казак и доложил, что взятый в плен ингуш, по пути в штаб, выхватил вдруг, неожиданно у своего конвоира шашку и нанес ему несколько опасных ран в плечо и голову. Глаза генерала запылали восторгом. «Где он? Где он? Этот славный джигит? Жив он или убежал?» Но когда казак доложил, что остальные два конвоира прикололи горячего горца, генерал, видимо, огорчился и сказал: «Жаль, жаль, а я бы простил его. Я бы ему сказал: иди, джигит, на все 4 стороны, потому что ты не подставлял свою шею как баран, а поступил как настоящий воин».